Є професії, про які можна говорити багато. Є професії, про які мріють з дитинства. А є професії, які обирають на все життя. Саме так говорять про професію моряка. Вчені визначили, що історія мореплавання і його розвитку почалася ще 5 тисяч років тому. Перші держави, які зробили спроби здійснювати походи водними просторами і течіями річок, морів і океанів, були Єгипет і Месопотамія. Прийшов час, зросло на дне покоління служителів моря, проте професія моряка для кожного із них стала сенсом. Наш час Херсонщина, саме Херсонську область сьогодні не випадково називають колискою чорноморського флоту, і це цілком виправдовує цю назву. Адже місто Херсон було засноване саме як фортеця, гавань і верф. Зі всього світу до нас приїздять ті, хто хочуть присвятити життя морю. Сьогодні у Херсоні знаходиться низка морських навчальних закладів кожен із яких має свою історію. Та свої традиції одним із найвідоміших морських закладів Херсона сьогодні є морський інститут після дипломної освіти імені контр-адмірала Федора Федоровича Ушакова. Очолює заклад кандидат технічних наук, професор академік, віце-президент Міжнародної торгової палати України з питань морського і річкового транспорту та морської справи Едуард П'ятаков. Едуард П'ятаков 46 років. Закінчив Херсонське морохідне училище ім. Міні лейтенанта Шмідта Міністерства морського флоту, Одеську національну морську академію України, кандидат технічних наук зі спеціальності навігація та управління рухом, має 28 наукових та навчально-методичних праць з питань розвитку та вдосконалення навчання робітників морської галузі, 12 навчально-методичних посібників, затверджених міністерством освіти і науки, молоді та спорту України, рекомендованих для викладання в морських академіях. Автор проекту створення навчально-наукового навігація. Ційно тренажерного комплексу віртуальне судно, яке є першим в Європі, нагороджений грамотою Верховної Ради України за заслуги перед українським народом. Загальний стаж роботи 31 рік. Сьогодні морський інститут після дипломної освіти імені контрадмірала Федора Ушакова ще називають справжньою кузнею кадрів. Тоді ті, хто стояли у витоків створення морського інституту, ще не уявляли, що відкривають навчальний заклад, який буде не просто готувати висококваліфікаційні кадри для країни, а виховувати людей, для яких море стане сенсом всього життя. Словом, ніхто не міг навіть подумати, що вже за 15 років інститут стане передово. Базою. Морской институт после диплома образования вне контрадмирала Федора Федоровича Вашукова основан в феврале 2000 года для улучшения качества подготовки выпускников морских учебных заведений города Херсона и Украины. За время работы морского института были сделаны серьезные, серьезные продвижения в образовательном процессе морского образования в развитии научно-лабораторной базы и установки так называемых симуляторов тренажеров для абсолютно новой подготовки плавсостава. то чего на украине на тот момент еще не было. Сьогодні моряк має бути висококваліфікований. Теперішнє судно це заплутаний лабіринт приміщень, вантажних, технічних, де повно механізмів приборів, пристроїв, сенсорів, екранів. І всередині нього стоїть моряк, професіонал високого класу, механік, навігатор і програміст. Водночас саме це добре розуміють у морському інституті після дипломної освіти імені контрадмірала Федора Федоровича Ушакова. Адже таке обладнання, яке є на базі інституту, унікальне. В 2002 году был создан навигационный тренажерный комплекс, в который в себя включал 8 навигационных мостов, два из которых были с визуализацией. Продолжая проект по усовершенствованию лабораторной базы, в 2006 году был создан, было создано машинное отделение и была произведена интеграция между навигационным мостом и машинным отделением, посредством чего мы добились создания виртуального судна в стенах учебного заведения. В октябре 2006 года это был первый проект, который осуществился в нашем учебном заведении. В Европе, может быть, и в мире. Мы это полностью не знаем. Это лаборатория, аудитория по изучению глобальной морской системы связи и поиска и спасения судов и по оборудованию радиолокационному и системы автоматизированной радиолокационной прокладки. Здесь имеется 6 мостиков. Одновременно могут заниматься 12 или 18 студентов, обучающих на мостиках навигационных, плюс 4 компьютера по системам КМССБ для обучение и тренировкам работы с этой системой, с аппаратурой. Плюс имеются все наглядные пособия, приборы, есть действующие, есть чисто типа макетов для обучения, ознакомления как курсантов, так и желающих обучиться, обновить свои знания по системам. САРП і ГМССБ приборами система разом із діючим ректором Едуардом П'ятаковим у витоків інституту стояли гаранти високої якості освіти. Продовжує славну традицію вже колектив інституту, і багато з них вже після навчання залишаються у стінах закладу. У істокове основання морського інституту стоять лічності і професіонали. Ларіонов Данілович Плющ. Виктор Никифорович, Устинов Алексей Полевич, Атаманюк Вячеслав Филиппович, Пономаренко Валентин Михайлович. Это те люди, которые своим авторитетом показывали и одобряли направленность развития морского института. К сожалению, многих уже нет. Особо хочу отметить память, дань память о Ларионове Иван Даниловича, это человек, который создавал мореходку и который помогал создание нашего института. Преподавательский состав института сегодня составляет достаточно большой мощный коллектив научно-педагогический и мы используем в работе специалистов, которые непосредственно находятся, являются действующим плавсоставом, который позволяет нам понимать те новые множества на флоте, то есть держать непосредственно контакт с судовладельцем и понимать то, что происходит на флоте сегодня. Я бывший старший механик черноморского пароходца, потом работал под флагом в иностранной компании. Ну а сейчас моя задача какая? Согласно вот этим всем э, оборудованию, которое находится, мы находимся в центральном посту управления машинного отделения, судна. Здесь можно использовать три судна, три типа судна. Первое судно это танкер, нефтяной танкер. Второе судно это General Cargo или Сухогруз. Третье судно это Роро, которое перевозит колесную технику. Значит, на, две, на первых двух судах это двухтактные двигатели, кто понимает это, а на последнем суде четырехтактный двигатель. И здесь проходит обучение механики, которые уже работают на судах. Они приходят сюда, они сначала готовятся там в той комнате отдельно, потом приходят сюда, и наша задача их, чтобы они комплексно охватили все машинное отделение. Вот, допустим, он приходит, согласно международной конвенции по дипломированию моряков значит, все моряки каждые пять лет проходят обязательно курсы переподготовки, то есть повышения квалификации. И он должен прийти обучиться здесь и сдать там зачет. Вот когда они здесь обучаются, мы им даем вводные, то есть даем какую-то неисправность. Ну, вот как, допустим, пилоты в самолете, так и у нас здесь. Он здесь то, вот это виртуально, но оно точно так же и реально. Он должен силовую установку завести с холодного состояния. То есть запустить дизель-генераторы, запустить главный двигатель, дать ход судну и все остальное. Вот такая наша задача. Все это требуется и минимальное знание записано в Международной конвенции по дипломированию несению вахты моряком. Так получилось, что у меня появилось огромное желание передавать мой опыт, знания курсантам, студентам, которые здесь учатся, которые потом приходят сюда на получение дополнительных знаний, в последипломный институт морского образования. Они от меня получают более реальную информацию о том что действительно сейчас происходит на флоте более современные требования то что от них требуют судовладельцы то что от них требуют лоцмана, чтобы они были более готовы чтобы они приобрели какие-то минимальные практические навыки ведения вахты также само персонала я заканчивал Херсонский морской колледж, Херсонский морской институт, потом проходил практику же самое здесь. Мое время, когда я заканчивал, такой доступности данного тренажера не было. На данный момент требования изменились, и теперь для каждого штурмана выходящего... Московское заведение – это обязательное требование прохождения практики на данном симуляторе. мое время такого не было, в мое время это было очень дорого, не каждый мог себе это позволить. На данный момент ситуация изменилась, намного больше людей начало ходить сюда, так же само это стало более доступно. И, мы, и это очень хорошо, мы очень рады, преподавателям что больше студентов, больше интересуются, могут больше узнать. Они будут более подготовлены к тому, что их ждет на, на работе, что от них будут требовать на их работе. Также само это будет повышать как бы, уровень подготовки и обстановку на морском рынке. К нашим морякам будут относиться более серьезно и они будут востребованы на морском рынке труда. Лабораторно-навчальна база інституту дозволяє навчати по 40 напрямках, відповідно до вимог міжнародної конвенції ПДНВ-78 з поправками. І сьогодні тут є чим дивувати. Колектив закладу пишається місцем своєї роботи. Всі вони із морем на тим. Тож і віддають все своє знання студентам та курсантам. Залюбки демонструють своє місце роботи, адже наразі лише у морському інституті після дипломної освіти імені контр-адміністрації. Мірала Федора Ушакова був відкритий навігаційний тренажерний комплекс, до якого увійшли вісім навігаційних мостів. Конфігурацію не один навчальний заклад України не повторив. Морський інститут постадіплом образування ...производить обучення по професіям матрос, моторист, електрик, судновий, судової, повар судової і бармен. За... Время обучения за период обучения с 2001 года на сегодняшний момент мы выпустили не одну тысячу специалистов, которые работают в море и э, которые, скажем, продолжают учиться также в нашем учебном заведении, повышают свою квалификацию и э, получать новые специальности для работы в новых должностях на судах эти направления помогают осуществлять плавсоставу работу на судне, нахождение на судне. И посредством современного оборудования мы повышаем квалификацию в составу разных должностей, то есть от матроса до капитана мы можем обучать и от моториста до старшего механика. Также у нас есть оборудование, которое мы используем для подготовки и повышения квалификации электромехаников разных разрядов. На сегодняшний день морской институт участвует в международном проекте по названию Международная морская академия Международной торговой палаты. 12 июля 2012 года в Париже на Комиссии по транспорту и логистике Международной торговой палаты был одобрен проект Международной морской академии, который определяет целостность и направленность идеи на создание альтернативного дипломирования, то есть глобального дипломирования, и получения абсолютно нового направления в дипломировании. Также дает возможность нашим специалистам, украинским специалистам в дальнейшем получать более высокие зарплаты, находясь на судне. В прошлом году, когда у нас вводился новая программа. Это был первый тренажерный центр в Европе, который вот сочетал в себе работу мостика и работы машинного отделения одновременно и в машине проходили обучение механики и штурмана, применялась практическое использование системы дистанционного управления главным двигателем, то, что у нас и реализовано. Среди множества подобных заведений я выбрал именно это, потому что здешнее оборудование позволяет получить самые полноценные знания в отрасли. Это кабинет, где установлен модуль судовой энергетической установки в компьютерных программах, предназначенный для работы отработки навыков, вахтенной команды машинного персонала предназначены первое запуск введение в работу и контроль механизмов систем данной судовой интригической установки контроль за ее параметрами с помощью звуковой и световой сигнализации контроль судна во время маневров и также позволяющий обучать взаимодействие элементов и систем, действующая системы практическим навыкам, что молодому начинающему моряку, что моряку с опытом, Надають определенний навик, увереності в поступках прийняті рішення. А ще в морському інституті ніколи не стоять на місці. Тут у всіх загальне гасло, рух це і є життя. Тож вже найближчим часом тут планують відкрити магістратуру. Площі і науково-викладацький склад відповідають всім вимогам із ліцензуванням. Морський інститут постійно образування імені контрадмірала Федора Федоровича Ошукова. Починає з іюля. 2016 года получил э, лицензии и проводит набор по специальностям судовождения, эксплуатация судовых энергетических установок, судового эксплу... электрооборудования и средств автоматизации на уровне бакалавра. В наши планы входит помощь в научных работах наших специалистов для того, чтобы они могли заканчивать докторантуру вот. и мы планируем в ближайшие годы получать лицензию на магистратуру. На сегодняшний день институт имеет три факультета в Херсоне, в Николаеве и в Одессе. В этом году прошло лицензирование из семи П'ять спеціальностей. спеціальностей це робочі професії, матроси, мотористи, судові електрики, кухарі і бармени. І ми отримали ще дві ліцензії із спеціалізацій. Спеціалізація – це судноводіння і механіки. Це вища школа, перший бакалаврський рівень. Що надзвичайно ми були задоволені тим, що за новим положенням Міністерства освіти і науки України ми в нашому регіоні проліцензувалися перші. Тому інститут отримав статус інституту, і крім того, ще відкритий факультет у Миколаєві. Факультет наліч також чотири кафедри. Як і в головному вузі, зараз працюємо, поповнюємо кафедри науково-педагогічними працівниками. У нас зараз кафедри очолюють професори. На сьогоднішній день маємо шість професорів, вісім доцентів. І я думаю, що всі кафедри за положенням Міністерства освіти і науки України відповідають тому рівню, який необхідний. 75% забезпечені науково-педагогічними працівниками. Коли хоч раз побуваєш у стінах морського інституту, здається таке враження, що ти знаходишся на справжньому кораблі. Тут все імітує реальне судно. Якщо ви вирішили здобути освіту бармена чи кока, будьте готові, все по-справжньому, адже якісні практиці тут надають найвище значення. У Нас существує факультет професіональної підготовки, на який ми готуємо наступні спеціальності. это бармены, повара судовые, матросы второго класса и мотористы второго класса. После окончания наших курсов выпускники смогут сделать морской пакет документов, пакет морских документов и смогут работать на судах иностранных компаний. В основном бармены и повара судовые работают на судах иностранных компаний Princess Shipping Company, Navajan Cruise Line Company, Carnival Cruise Line Company и других судоходных, известных во всем мире на круизном рынке судоходных компаний. Сейчас мы находимся в лаборатории по подготовке барменов. Лаборатория оборудована всем, всем необходимым для подготовки бармена. Здесь проводится теоретическая и, самое главное, практическая подготовка. Так что после окончания курсов они уже являются специалистами барного дела и могут работать за барной стойкой. Викладачі морського інституту після дипломної освіти імені контрадмірала Федора Ушакова зазначають, кадри, які випустив їх навчальний заклад, на 100% готові до виходу у велике море. Ми зараз знаходимося в кабінеті повищення кваліфікації рядового. и комсостава, командного состава. Здесь, можно сказать, аккордный кабинет. Все процессы, которые они проходили, обучение, согласно имовских международных требований, они здесь сдают компьютерные тесты. Оценки выставляет не человек, а выставляет машина. То есть им надо набрать по любому примеру, то есть и либо спасательные средства, либо медицина, либо борьба с пожарами. Они сдают знания, показывают тесты тесты сложные, это международные требования. То есть мы придерживаемся международных правил. И все, что это, они на основании этого получают уже сертификаты, которые им дают возможность ехать уже дальше, продолжать совершенствовать свои знания и получать рабочие документы для работы в любой страны, в флот, где они сдадут, вот документы наши, и покажут свои знания, будут работать. Работается мне отлично в этом заведении, потому что у нас все специалисты из нас высокого класса, бывшие старшие механики, которые работали на больших судах. Я, например, работал на больших судах и лихтеровозах. Ну, длина его где-то 300 метров, вот такие вот суда. Так что мы все здесь специалисты высокого класса. И работать здесь легко, потому что очень хороший коллектив. У морському інституті після дипломної освіти імені контрадмірала Федора Ушакова про море можуть говорити ще довго. Вони ним живуть. Тож не випадково, що саме цей колектив на чолі із людиною своєї справи, ректором Едуардом П'ятаковим, за свої 16 років зробив дуже багато для розвитку вже незалежної України, і саме тому інститут сьогодні є справжнім брендом нашого Таврійського краю.